Надо же телефон зарядить. Да, пиздец, у меня 30%, я еще не знаю, как это там будет. Так забибикали уже. Я на аварийку включил. А! Нихуй. Уебало! Да ладно. Да. Ты что, не видел, она дернулась? Пизда. Дальше передает маме Елене Геннадьевне, тете Ларисе. Это от Анны сообщение, заказ на песни Филиппа Киркорова «Снег», музыкальный подарок, незамедлительно уже в эфире любимая радиостанция на пассажирка. Я просто нажмем, да? Пипец, смотри, ехали, блядь. Ебать, мы это сняли, блядь, прикинь? Долбоёб, блядь. Я не видел, это было Я видео, когда ебал. дым какой-то пошел. Долбоёбы, блядь, Слава пиздец. Богу, что нас не задело. Господи. Я же главный.
Copy, visitor. 3 is he in custody or is he still going? Running on the west down lane of the traffic.